Всем привет, ребята! Очередной выезд на рыбалку. Немножко позже приехал от моего города, где я живу, около 80 километров. Нахожусь у реки Сош на озере. Это озеро, когда тает лед, снег, через поля соединяется с рекой Сош. Ну и, соответственно, есть вход рыбы с реки на нерест, на эти озера. Какая-то рыба здесь остается. Как-то летом я здесь неплохо отловился на щуку. Правда, на троллинг. Ну, попытаю тоже сегодня судьбу. Взял жерлицы. Поставлю сейчас жерлицы. Попробую на удочку, на балансирчике. Такой вот подход. У берега подтаяло. Я уже сегодня здесь ходил, проверял. Ну а дальше лед нормальный. Озеро, вот такое вот озеро, приличное по размерам. Где-то там вдалеке сидят рыбаки. Мне моя машина позволила подъехать другим путем к этому озеру. У меня посадка повыше, клиренс. Поэтому я рад, что я здесь буду один на этом пятаке сегодня. Смотрим. Живчик у меня, как всегда, карасик. Буду ставить сегодня под жабру, за спинку. Буду экспериментировать. О, хорошо. И вот так. Первый готов. Вперед за щукой гигантской. Немножечко флажок подогнуть. Вылетает немного с этой системки. Вот так вот. Ну что, жерлицы расставил. Сейчас иду за ящиком, за удочками. Подкормлю 3-4 луночки, ну как обычно. И буду балансиром пока
попробовать, пока к подкормочным лункам подойдет рыбка какая-нибудь. Вдоль берега поставил. Погода сегодня шикарная. Оттепель. Красота. Тут в моих закромах мой любимчик. Оторвалась тут как-то петелька. Был у меня зацеп. Еле его спас балансирчик. Он такой уловистый на окунька. Я тут немножко заколхозил. Но попробую его. Может, что-то с ним сегодня получится. Будем проверять. О! Жерлички поставил. Сегодня очень большая влажность. Но тепло. Сейчас немного побалансирю и пойду сяду по мормышу на удочку. Сделал закорм. Замешал, что у меня тут с мотыльком кормовым. Я его подавил. Эх. Не, ух, красавец. Красавчик мотыль. Красавец. Так. Кормушечку. И мотылька. Чуть-чуть. И
Так. И флажок, чтобы не потерять. Опа. Загар, ребята. Загарчик. Не знаю. Не отматывает. Сейчас попробуем, может что-то есть. Не, нету. Ну, порез есть. Порезики есть. Дябнула мелочевочка. Попробую через жабру. Может, через жабру возьмет. Ближе к обеду испортилась погода. Ветер такой порывистый, с метелью. Неприятная погода наступила, отвратительная. Поклевок мало. Сижу на поплавочной удочке, на доночной ловлю. На мотылька подсаживаю опарыша. Все очень слабенько и плохо. Не знаю, но... Бульк. Поделаешь. Нашу подкормку без кормушки. Наседает, создавая надо попить. Сын, ты чай будешь? Ветер сумасшедший. Сумасшедший ветер.
Единственный минус то, что колба стеклянная, но если с ней бережно, аккуратно. Водичка. Ну, маленькая какая. Живцовая. Засушить пойдет. Засушить пойдет. Опа. И кто в фильме «Особенности национальной рыбалки» червя на крючок, донку в воду. Сожрала. Не, нормально. Время от времени добавляю корм, потому что не кормишь и не ловится, и даже не поклевывает, как говорится. Какая кормежка, такая и рыбешка. Что, пить чайку. Хорошо. Ветерок такой шикарный. Еще чуть. Все без изменений. Слабенько, да. Холодно. Сегодня, наверное, так по ощущениям градус 6-7 есть на улице. И ветер поменялся уже 2 раза. И весь улов сегодня. Мы уже сегодня отрыбачили, снялись по дороге к машине, решили сало пожарить, сделать костер, пожарить сальца. И поедем дальше. Это тоже давай. Это береза. Чуть.
где насобираем. Все сухое уже расти не будет. Вот так вот. Хлебушек. Салка сейчас подрежем. Помидорчик, огурчик, лучок. Так, салка подрезаю. Колбаска у нас там есть какая-то. Мусор с собой, как обычно. Катается. Хозяйские куски такие. О. Да. И отличненько будет. Хотя ты знаешь, хватит одного шампура. Или два. Пойдет. Красота. О. О, как у викингов. Зима, мороз на улице, костер в лесу и жареное сало на шпажках. Помидорка.
Помидорка от мороза лопнула. Так, немножечко помидорки. Так. Лучка. Витамин С зимой. Немножко подмерзло все. Такого красавца еще. С собой мусор. Не хлебушек. Опача. Красота. Сальце уже готово. Поехали, муха. Скользко. Получился такой вот шампурик. Красота, ребята. Чайку. Вот такая вот красота тут получается. Чайку. Чаек. Класс. Всем приятного аппетита. Ну и на этой ноте всем пока. До новых встреч.